В общем, ремень заменил, но какой-то стук непонятный такой идет вот в задней части. Не знаю, походу из-за этого и ремень-то и оборвало. То есть, когда газуешь, ремень не ходит. Ремень не ходит, просто на месте стоит. Возможно, его на растяжку и разорвало. Что-то еще неисправно. Что подскажете, в чем может быть причина?